Всем здоров. Недавно выкладывал видос, где на мегамаркете Сбербанк дает скидку на первую покупку 1500 рублей. Вот моя заявка в Винлабе висит с 31 числа. Написано, что товар еще не собран. Вот пойду сейчас узнаю. Там может им помочь, надо собрать мой товар. Или в чем вообще причина, почему моя заявка до сих пор не отработана. Поэтому посмотрим, лохотрон это все. Или реально Сбербанк давал скидку на первую покупку 1500 рублей. У меня вопрос. Я на мегамаркете делал заявку 31 числа, она до сих пор на подтверждение висит у вас. Я не знаю, что мы не можем брать вас. Почему? Потому что либо нет товара, либо определенные другие. Ну, скорее всего, нет товара. То есть коньяка нету, да? А? Ной. 0,5, 2 штуки. Вот. Эти звездочные. Ну. Видите? А? ПУ или просто обычно? Ну, а заявка же висит у вас по номеру, можно посмотреть? Ну, можно посмотреть. Ну, посмотрите, пожалуйста. Я сейчас продиктую заявку. У вас заказ висит? Да? Сбермегамаркет, извините, но навряд ли он будет. Почему? Ну, потому что вы уже не первый, кто приходит. Он у всех стоит на подтверждение. Ну, так подтверждение пишет то, что товар еще не собран. Он до нас даже не дошел. Я так понимаю, что вы применяли скидку. Ну, конечно. Ну, скорее всего, вообще эта скидка работала только на безалкогольное. Ну, вот висит моя заявка. Ну, я вам объясняю. Магазин Комсомольского моря, мира. Она, дом скорее 10. всего, она вообще работала только на безалкогольное. Но кто-то понял систему, как можно с алкоголем заказать, и они, скорее всего, прикрыли эту лавочку. Потому что к нам заказы даже не доходят. Это у Сбермегамаркета надо. А когда Сбермегамаркет нажимаешь его спросить, он говорит, пока товар к вам не достать, ничего отправить не можете. А к нам он даже не приходит. У меня у самой, я сама лично вчера сделала, Угу. он у меня у самой также на подтверждение, и ни одна смс не пришла к нам. И у нас нету этого заказа. Ну, то есть получается лохотрон. Ну, скорее всего, да я так понимаю, что кто-то успел. Ваня, нет. Имеете в виду там сделать. баллы, типа, начать? Нет, не баллы. Ну, там 1500, да, там 1500. Да. Я понял, да, нет, почему лохотрон? У меня пара приходил, прям при мне заказывал мартини, мы за 100 рублей взяли мартини. Нет, суть какова, у меня висит с 31 числа. Я Вот понимаю. это на подтверждение. Нажимаешь подтверждение, пишет, магазин еще не собрал товар. А у нас его нет. То есть вы уже, наверное, четвертый, кто приходит. Да. И к нам он вообще, до нас он даже не дошел. Это либо такая была перезагрузка у Сбермегамаркета, ну, либо я даже не знаю, в чем проблема. Ну, скорее, может быть, что да, они, ну, как-то вот поняли эту систему, как можно алкоголь заказывать по дешевой. Угу. И потом просто прикрыли эту лавочку. Когда все стали это делать. Потому что, как я знаю, этот промокод применялся только на сойки, шоколадки. Ну, я знаю тоже, кто пришел и купил. Ну вот да, они поначалу все так сделали. Да, нас Джеки все выкупили. А потом уже пошла вот такая система, что он стоит просто на подтверждение. Угу. Все понятно. Ну, теперь получается суть какова. Либо мегамаркет от Сбербанка, это полная, либо здесь замут самого Винлаба. Ну, будем ждать 5 января, когда окончание заявки, потому что все остальное пока висит. Внятный ответ я не услышал, почему так происходит. Ну, посмотрим. Оставайтесь на связи, потому что мне аж самому интересно.